Однією з найголовніших задач нашої програми є відкривати нові обличчя мистецтва. Наш наступний сюжет про молоду художницю України. Катерина Гринь художник. У 2011 році я закінчила факультет монументального живопису імені Кожекова, національної академії образотворчого мистецтва і архітектури. Спеціальність художник-монументаліст декоративно-прикладного мистецтва. Ця тендітна дівчина є майбутнім мистецтва нашої країни. Ми завжди дуже любимо підтримувати молодих художників, тому що ви наше будущее. Я знаю, що ти виходиш з академії. У меня такой вопрос. Влияет ли академическая закалка и школа на творческий путь художника в 21 веке? С одной стороны влияет, с другой стороны, если художник личность, то на него не может повлиять художественная школа. То есть если он сортирует, что есть что. Если он позволяет этой школе влиять, то она на него влияет. Если не позволяет, то она никогда на него не повлияет. Така непокірність, небажання слави або грошей, певна свобода у діях і є найціннішим у мистецтві. Це та основа, яка дозволяє художнику чесно боротися за право бути частиною історії, а не просто комерційно успішним. Я знаю, що ти хотіла займатися сакральною живописю. і у тебе потрясає контент речі, і якісь класичні речі. От в цій різності, що тебе все таки ближче? Ну, я зараз, мабуть, на такому. Да, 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 на распутье. Что привлекает в контемпори? Идея. Сакральное искусство мне бы хотелось бы доносить через контемпори, потому что контемпори это тот язык, который на сегодняшний день доступен людям, а в сакральном искусстве есть гениальные духовные идеи, которых сейчас люди очень изголодались. То есть я считаю, что в этом будущее. Но лично мое как художник. Катерина объединяет в своей творчестве лаконизм монументального мистецтва, мотиви сакрального живопису с абсолютно реалистичными элементами. Такий эклектизм дает возможность висловити художнику свои идеи, думки. Те, заради чего мистецтво власне існує. Я не жду от этого искусства денег, например. Но я знаю, что пройдет какое-то время, и люди обязательно захотят того, над чем работаю я. Просто для этого нужно время и... Что ты несешь своим искусством? Какие новые идеи, на твой взгляд? Идеи э, развития нас людей. То есть главная вот сейчас идея, которую я бы хотела бы продвигать о том, что э, мы люди не являемся этим телом. Это не значит, что я постигла эту мысль. Мне бы хотелось бы доносить до людей ну, какие-то вот действительно вот вещи, которые связаны с нашей духовной сутью. Я вижу в твоих работах очень много символики. Какие-то элементы, которые можно видеть и в сюрреалистичных работах, там, того же Сальвадора Дали, допустим, или же какие-то предметы бытовые, там, фен или э, стиральная машина, просто ав автомобили на улице. Что все эти предметы значат для тебя? Это предметы и символы. В данном контексте может быть стиральная машина – это наша жизнь, в которой мы варимся. И как бы смысла нету то есть смысл есть тогда когда у тебя есть какая-то более высокая идея в жизни есть у тебя вдохновители то есть есть какая-то эпоха период допустим в истории искусств которая дает тебе художественных сил она меняется вот с каждым периодом там три года четыре года раньше это были модернисты кубисты экспрессионисты Сейчас мне очень нравится итальянское искусство эпохи Возрождения. Состояние сегодняшнего, сегодняшней художественной среды в Украине, в частности в Киеве, позволяет художникам развиваться молодым? Мешает. Чем? Мешает, оно диктует свои условия. Потому что когда ты приходишь в галерею, или галерея приходит к тебе, то она тебя ломает. Она тебе не дает кушать, она тебе говорит, рисуй так. Так рисует весь мир. Угу, то есть это есть. И ты ты никто. Ты ничто, пока ты не станешь, не сделаешь так, как мы тебе диктуем. На сегодняшний день так диктуют большая часть галерей нашего города. Я знаю, что у тебя была выставка в шоколадном доме, где мы сейчас находимся, и твоих учеников ты даже преподаешь. Че, чему ты учишь детей? Быть самими собой. Thank you